Всем приветики. Сегодня у меня возникла такая необходимость переместить игру с одной папки в другую. И даже более с одного жесткого диска на другой, потому что он плохо работает. И я с него, с дисков, все перемещаю на i. И эта игра мне как раз таки стоит на диске f. Как ее оттуда переместить на диск i? Во-первых, у вас должны в настройках быть заданы дополнительные библиотеки Steam. То есть у меня на диске F и I. Если вам нужны какие-то дополнительные папки, вы нажимаете «Добавить папку», ну, выбираете диск какой-то, и там вот как бы нажимаете «Создать папку». После того, как папку создали, вы нажимаете на игре «Свойства», «Локальные файлы», «Сменить папку установки». А дальше она вам показывает доступные папки и библиотек. И вы выбираете нужную вам папку. У меня это i, я туда все перемещаю. И нажимаете «Переместить». После чего начинается прогресс. Все, файлы перемещены. Оно пишет, что 220 файлов перемещено. Закрываете. В загрузках показывает, что все готово. Ну и, собственно, на самой игре в свойствах уже будет диск не старый f, а новый i. Да и здесь тоже, вот было 58.1, 25.6, а станет 58.9, 24.8, то есть все действительно переместилось. И теперь за ненадобностью я эту библиотеку могу уже даже и удалить, потому что у меня все уже в другой библиотеке. Вот, как-то так. На этом все, всем покедово.